сейчас? 2 часа ночи. Чего они не спят? Чего они стучат? Эй, а ну тихо! Вы видели, которое время? Я спать хочу. Сейчас полицию вызову. Ужас. Уже 5 утра. Они мне всю ночь спать не давали. Так, все. Пойду поговорю с ними. Ой, а вы, наверное, этажом ошиблись? Нет, я просто хочу поговорить с соседями. Но здесь уже никто не живет лет 5. Хозяин убил жену, она умерла, его посадили. С тех пор здесь никто не жил. Опять в 2 часа ночи. Опять стук. Сколько можно? Если это